на канале Dogs Girls. Сегодня я вам покажу, что нам за сегодняшний день дали в честь Дня защиты детей. Кстати, всех с вас с праздником. Нам в теремке мы сегодня находились сегодня в Балканию, и нам сегодня выдали вот такие вот в теремке эти леденцы на палочке. И Алисе находилась в Слободу, выдали какую-то такую жвачку, кислошок, какая-то кислюка, и зуагу. И еще были такие вот маленькие конфетки. И я такая, приношу эту конфету, а она мне такая, держи вот это вот. Я такая, честный обмен. Давайте же все попробуем. Давайте начнем с этой. Давайте начнем с кислошока. Да, какая-то должна быть супер кислая, наверное. Да. Не знаю. Пахнет. Аромат. Вообще. Ой, не той стороны открываю, ну ладно. Какая-то розовая. Можно я первая? Разломаем. О, господи. Как это ешь? Спасите, пожалуйста. В общем-то, очень кислая конфета. Но прикольно. Дальше я хочу попробовать зуагу. Будем пробовать? Угу. Это зуага со вкусом малины. Там внутри есть татуировка. Татуировка? Такая вот гитара. А что? Во рту делают татуировочную? Да. Еще Алиса был садик, но он лопнул. Да. А на этом видео подошло к концу. Подпишись на канал, поставь лайк. Пока-пока.